Сегодня у нас камин Элизабет. Давно мы их делаем. Но вот мы стали делать разновидность этого камина специально для панорамных очагов. То есть у очагов с выпуклым стеклышком, да. И мы стали специально делать и основание камина тоже закругленное, да. Прям очень хорошо все это смотрится. Поэтому, если вы хотите камин Элизабет с панорамным очагом, то рекомендуем именно вот такой вариант. С закругленным основанием камина. Очень хорошо это сочетается, смотрится. Вот эти очаги панорамные бывают нескольких вариантов. Под видео будет ссылочка, можно перейти на наш сайт и там в описании подробно посмотреть, какие очаги, сколько стоит. Это вот относительно недорогой очаг, панорамик 25. Бывают очаги 3D, которые вообще без стекла, но тоже с закругленным с закругленной топкой, но без стекла, которые работают на водичке, они немножко подороже. В общем, в описании посмотрите. Очаг очень хорош, в комплекте идет вот такой вот пультик. Как вы слышите, есть хороший звук потрескивания, его можно выключить. Можно регулировать подсветку кирпичиков, видите, по бокам. Кирпичики так можно подсвечивать, можно тушить. Естественно, регулируется яркость. Задаете под свое настроение. Регулируется скорость огня. Это признак хорошего очага. Потише делать. Релакс. Естественно, есть функция обогрева. Есть таймер на отключение. В общем, очаг один из самых лучших на сегодняшний день. Рекомендуем. Портал в данном случае орех. Натуральный шпон дерева. Очень красивый. Но цвет мы делаем любой. Поэтому выбирайте. Сделаем какой скажете. Не забудьте подписаться на наш канал. Подписчикам мы всегда рады. Подписчикам мы всегда готовы сделать скидку. Каналов у нас теперь несколько. Есть канал на YouTube, есть канал на Яндекс.Дзене, есть канал на Рутюбе, также телеграм-канал у нас есть. Все наши каналы называются Электрокамин и Маркет Камин. Пожалуйста, заходите, ищите нас. Видео у нас много, особенно, конечно, много на YouTube, поскольку мы там больше года уже видео выкладываем. Поэтому заходите, подписывайтесь, а скидочку мы вам сделаем. Ждем ваши заказы. Всего доброго.